Вот местечко для них сделал новое, потому что там как бы глубоко, интересно, много места, но им уже пора на волю ходить. Они вроде немного пытаются вылазить, даже кушали. Я ставил еду, они похлебывали. Ой, видите, вот вылазят. Не-не-не, залазьте обратно, я сейчас ухожу. Любят познавать мир. Ну все, говорите пока нашим зрителям, я пошел. Мяу-мяу.